Перед вами книга Миколи Морозова Історія визникновення апокаліпсиса або Откровіння в грозі і бурі. Це є репринтне видання, книжка 1907 року. Читатиму я російською мовою, як мовою оригіналу, пояснення і свої вставки говоритиму українською. Відразу застерігаю. Хто не розуміє або не хоче слухати, прошу вимикаємо. Переходимо до розбіру 11 глави. Апокаліпсису. В перекладі з грецької мови морозова з його поясненнями. Пояснення він дає в дужках, в скобках, також шрифтом, розрядним або курсивним. Заголовок. Морєве брасове теану тресніковий стібіль. Картіна борьби двох чаєк з ураганом. Появление новой радуги. И передан мне морем. Тростник. Примечание. Греческое слово каламос переводит тростник. Конец примечания. Подобный посоху. Огонец в облачной одежде. Тут я поясню: в оригинале грецкой стоит Ангелос у нас. В Библии пишут Янгол. Ангел. В облачній одіжді. Але грецьке слово ангелос найчастіше означало вісник, ганець, глашатай, посланець, тому Морозов перекладає не янгол, а «ганець». І пояснює, що Йоанн бачив хмари різних форм і уявляв їх посланниками. Конец в облачной одежде уже вступил в море. Примечание. Греческое слово Эйстекей, давно прошедшее от хистемии. Встаю, вступаю. Конец примечания, говоря мне. Подбери его, тростник, и измерь им потом, в скобках по-видимому, на размерах патмосского пшеничного поля. Третье примечание. Этот случай особенно характерен в мистическом отношении. Из главы 21 стиха 15 и других будет видно, что на рассвете следующего дня Иоанн действительно сделал этим стеблем измерение чего-то, по-видимому, хлебного поля на острове, считая, что его величина символизирует величину мира. А тростник своей длиной символически представляет стадию, а толщиной локоть, и что колышущаяся от ветра пуле пшеница представляет молящихся верных. По известной притче о пшенице и плевелах. Конец примечания. Хочу звернути вашу увагу тут в примите, в кинте. Мурозов пишет достаточно интересную речь про апокалипсис. Вся эта книга... Тіпічний образчик древніх гаданій. По звздам, польоту птиць, калібанню трав, движенню облаков і так далі. І ось цікаво перегукується з даними сучасної текстології. Я зараз вам включу уривок з лекції американського професора філософії в галузі Нового Завіту Деніела Волеса. Мова йде про. Рукописи Откровення Іоанна Богослова. Текстологія займається вивченням різних варіантів, тому що оригіналу нового заповіту немає. Є тільки списки або версії, або копії. Текстологія займається варіантами написання в цих різних копіях. Так, послухаем. Uh, например, вот была целая группа книги Откровения на богослова. Писали ее переписчики в, в таком культе, который использовал Откровение как книгу для гадания. И вот переписчики эти, конечно, не были христиане, но они блестящие переписали Откровение на богослово. Вот же Мурозов, Маврацию, еще книжка Е. Є... Зразком, взірцем древніх гаданій, по звздам, польоту птіць, колібанню трав. Тому не дивуємося про розміри поля, який Йоанн уявляє, що це розміри цілого цвіту. Читаємо далі. Ізимір, жилище Бога, в скобках неба. І у нас алтарь. У Морозова же жертвенник, то есть созвездие жертвенника. На небе есть такое созвездие. И исчисли преклоняющихся в Божьем жилище звезд. А проходное место внутри жилища Бога. Примечание. К слову, аулы греческое. Проходное место. У нас в переводах стоит внешний двор. У Морозова же проходное место. И это проходное место есть земля. Значит, исключи это место и не измеряй, потому что оно отдано во власть толпищам. Они еще будут попирать святую твердыню. У нас в переводе «святой город» по-гречески слово «полис». Почему Морозов использует слово «твердыню»? Он объясняет в другом, в другом переме, примечании. Выражение современных канонических копий полиостес мегалес. Я перевел великой твердыни, так как полис обозначает одновременно и город, и крепость, и государство, что можно соединить вместе только в слове твердыня. Так, повернемся. Значит, эти толпища будут попирать святую твердыню, то есть вселенную. Продолжение 42 месяцев в скобках или 1260 дней. До воскресенья 13 марта 399 года. Когда по вычислению автора, то есть Иоанна, должен был прийти на землю воскресший из мертвых Иисус. Но я дам власть двум провозвестникам моим пророчествовать в эти 1260 дней. Идет примечание. Этому сроку в 1260 дней автор придает такое большое значение, что изображает его несколькими различными способами. Очевидного избежания порчи его переписчиками. Здесь он представил его в виде в двух видах в виде 42 месяцев и прямо в виде 1000. 260 дней. Далее мы увидим, как он будет изображать его в виде суммы года, двух лет и полугодия, что составляет те же самые 1260 дней. Все это указывает на предпоследнее воскресенье перед весенним равноденствием 399 года. Он же Иоанн шекав воскресенье мертвых и другое пришествие Мессии Иисуса На, тисяч... на 399 рік. Астрономічно він там якось вирахував. Кінець цієї примітки. Значить, я дам власть двум правозвісникам пророчествовать право в їх білих сакасах. У нас в Новому Завіті стоїть волосяницях, по-російськи, в ретищах. Але в оригинале стоит греческое слово «сакос», что означало накидка из белой козьей шерсти без рукавов, набрасывавшаяся поверх обыкновенной одежды, рукава которой, одежды, высовывались из-под сакоса, как черные крылья чаек. Так, и в скобках. Саккоса це накидки без рукавки, придававши старинним візантійським архієріям некотора сходство з білаґрудами і чорнокрилими чайками. Ось фотографія сучасного саккоса, який носять зараз священники. Ось на що перетворилась накидка з білої козячої шерсті. Ну, і як порівняння, це волосяниця або в те, що пишеться в нас. Можно сделать высновок, что священники любят красу и роскиш. Вот они, эти две мои оливочки, два светоча, вероятно, две береговые чайки, избравшие свое жилище перед властителем земли. Если кто захочет их обидеть, то есть пророков, представляемых этими чайками, огонь зайдет из их уст. Блеснула молния? и пожрет врагов их, так что обидчику их надлежит быть убит. Вон они, примечание, греческое слово «оутой», вон они, от «оутос», вот этот, конец примечания. Имеют власть затворять небо, то есть ливень пронесся далее. Чтоб не шел дождь во время их провозвестничества, могут делать воды кровавыми. Новым отблеском малой молнии и могут поражать землю всякой язвой, как только захотят. Когда же они исполнят свое правозвестничество, Зверь, выходящий теперь из морской бездны. Итак, что это за зверь в скобочках? В символе новой грозовой тучи. Сразится с ними и победит и убьет их. И вон они лежат, как мертвые на дорогах великой твердыни. Скобки. Вероятно, птички спустились от дождя на большой утес, которая духовно обозначает собою тот Садом и Египет, где и Христос был распят. И в скобках к Садому и Египет стоит под вопросом и Иерусалим и примечание. Такое отношение автора к Иерусалиму конца IV века объясняется тем, что в это время в нем, вероятно, практиковалось уже низведение огней с неба на гробы Иисуса, которые существует до настоящего времени в празднике Пасхи. Эта догадка подтверждается выражением в главе 13 стихе 13, где говорится, даже огонь не сводит лжепророк с неба на землю. Так, конец примечания. И ведь себе я хочу додать, что Иерусалим все-таки стоит Під знаком питання. Тобто, ще в 1907 році Морозов був не впевнений, що Ісус був розіп'ятий саме в Єрусалимі. У мене є наступні праці Морозова. Так от, в другому томі, праці Христос, виданій в 1926 році, Морозов стверджує, що Єрусалим мав на увазі. Не нинішнє місто там в Палестині, а околиці вулкана Везувія, і, скоріш за все, що це було місто Помпея. І якщо вам цікаво, то я прочитала цю главу з другого тому і дам посилання на відповідне відео. А ми продовжимо читати цю книжечку. и будут смотреть на их трупы множество народных скопищ и толп племен и языков, символизируемых волнами бушующего Средиземного моря, как говорит далее сам автор в главе 17 стихе 15. Посмотрим, что же там пишется в этой главе. И говорит мне, воды, которые ты видел, где сидит блудница, суть, люди и народы, племена и языки. Так, значит, возвращаемся. На их трупы будут смотреть народы в продолжение трех с половиной оборотов Солнца. Примечание греческое хмера, день. Фигурально употребляется в смысле всякого определенного цикла времени. Здесь дело идет очевидно о тех же самых 31 годах или 1260 днях, оставшихся до 13 марта 399 года. Конец примечания. И не позволят положить их в гробницы. Под вопросом в гнезда на обрыве утесов. А живущие на суше, символизируемые растущими на утесе травами, будут радоваться и веселиться этому. Травы кланялись друг к другу, качаемые ветром, и будут посылать дары друг другу, потому что два эти правозвестника терзались живущих на суше, помяли травы своим падением и примечание. Пусть читатель не подумает, что эта символистика бездоказательна. Далее, в конце главы 17 автор сам указывает, что волны моря у него символизированы толпами. Я это прочитала только что. И народные массы и так далее. Вся эта книга эпический обращик древних гаданий по звездам, полету птиц, колебанию трав, движению облаков и так далее. Все в природе автору казалось символическим. Итак. Но вот после трех сроков с половиной вошел в них дух жизни Божьей. Чайки очнулись. Они встали на свои ноги, и великий страх напал на смотревших на них. Травы приникли к земле от сильного порыва ветра, и услышали они громовой звук с неба, говорящий им «Подымитесь сюда!». И поднялись они в облака в небо и смотрели на них враги их, волны и тучи. И в тот же миг раздался сильный, третий уже, удар землетрясения. Десятая часть твердыни утеса обрушилась. И погибло при этом крушении 7 тысяч в скобках трав. Подобий человеческих, примечание. По-гречески стоит слово онома, название, символ предмета. У нас переводят Погибло 7 тысяч имен человеческих. А на остальных напал страх. Все приникли к земле от нового порыва урагана и воздали хвалу Богу неба. Примечание. Здесь вставлена кем-то совершенно излишняя фраза ⁇ второе ⁇ Горе прошло, вот идет третье ⁇ Горе. Между тем, как далее описывается вовсе не горе, а радость. Конец примечания. И вот затрубил седьмой гонец бури. И вместе с ним солнце снова выглянуло из туч. И раздались в небесах могучие звуки, говорящие. Отныне царство мира стало царством самого нашего властелина, его посвященного. И будет он царствовать в веках веков. Хочу звернуть увагу, что в оригинале, и в нас в перекладах стоит нашего Господа и Христа Его. Значит, Морозов перекладает Господа как Властелина, ну это от Кириус. Властелина, Бупан по-украински. А Христос, это значит посвященный, в переводе на русский язык, слово Христос посвященный. Дальше. 24 старца часа, сидящие на тронах вечности перед Богом, падали на свои лица и преклонялись перед Богом, говоря ему, «Благодарим тебя, властелин наш Бог всемогущий, который был, есть и будет, ты принял свою великую власть и сам воцарился на земле». Тут повернемося. Що таке за 24 старса чому? Години, часи. Прочитаємо раніше з морозова. Все звездное небо издревли разделяется на 24 криловидные полосы, сходящиеся у полюсов неба. Вот на рисунке. Полюс неба полярная звезда. и называемые звездными часами или часами прямого восхождения заключающихся в них звезд. До сих пор в астрономии есть координаты, которые называются склонение, схеление и прямое восхождение, прямое сходжение. Прямое сходжение вымеряется в годинах, и хвилинах, и секундах. И их есть 24. Ось, что що за 24 старца. Это снова астрономия. Так, что вон там ще казалось эти старте? Возмущены народы несправедливостями? И пришел часто в его гнева и время судить мертвых и вознаградить твоих слуг, правозвестников и непорочных, и всех почитающих Твое имя, больших и малых, и погубить губящих землю. И раскрылся между туч голубой шатер Божий на небе. Так у нас в переводе отверся храм Божий на небе, а не шатер. И появилась хранительница обещания Бога, то есть радуга. Примечание к слову хранительница обещания. Кивотос тес Хранительница завещания. Так автор называет радугу, руководясь легендой, приводимой в главе 9 стихах 12-16 книги Бытия. Значит, у нас переводят, как явился ковчег завета в храме на небе. У Морозова <кхм> И вот тост не ковчег, а хр хранилище, хранительница, не завета, а обещание. Это, кто знает, радуга после потопа, когда Ной вышел, Бог положил на, на небе радугу, чтобы больше не забывать, что Он пообещал никогда более не делать потопа. І так, обіщання Бога в скобках ною, що не буде более потопу від дожді. І пройшли молні, грами, і шум і Большой град. Я закінчила читати. Наступна глава буде 12. Якщо ви хочете послухати далі, якщо вам цікаво, прошу підписуйтесь, хто не підписаний, ставте лайки. Пишіть ваші коментарі для того, щоб. більша аудиторія була охоплена цими моїми відео. Дякую за увагу.